Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Рак. Второй прогноз. Что идет в вашу жизнь? И с чем это будет связано до конца августа? Именно до конца августа мы берем с вами период, может быть, и с кем это будет связано. И вот почему, а также почему я делаю это видео несколько раньше. Хотя, казалось бы, еще до августа, до конца августа много дней, достаточно. А вот такие разные транзиты, разные энергии. И два направления или два транзита. Первое — это у нас Венера. Сейчас она находится до 25 августа в вашем знаке. Это энергии любви, эмпатии, нежности, заботы, необходимости в заботе или эмоционального восприятия или эмоционального единения с партнером. С партнером, но это для тех, кто в паре. Это, конечно, и вопросы семьи, или пусть это будут ваши взаимоотношения с любимым человеком, как развивается ваша история. Мы можем себе сказать, потому что люблю, вот такие энергии. Но это некоторая такая вот расслабленность. И август, время отдыха. Шикарное время вообще, да, вот и как и отдохнуть, так и побыть вместе с любимым человеком. Но уже 25 августа у нас Венера переходит в знак зодиака Лев. И если по Венере в Раке мы говорим «потому что люблю», то Венера во Льве мы у себя спрашиваем «и какой смысл?». Более эгоцентричной энергии, и в основном уже добавляются некоторые задачи или как реальность все равно нас настигает. И Венера — это не только про любовь, это не только чувство, это любовь, как бы одно направление или одна сфера жизни, и деньги. Вот здесь мы будем явно что-то уравновешивать. И второй момент или второй транзит — Солнце в Деве с 23 августа, и это критическое мышление. И я делаю это видео немножко загодя, потому что критическое мышление нам как будто включить совершенно необходимо. Что мы будем сохранять? Что для нас очень важно? Это то, что где-то не поддается анализу или, может быть, даже материальному просчету. Тепло нашей души или вот этот внутренний огонек в нашем сердце. И последующие события до конца 2025 осенью уже, может быть, начиная с сентября и где-то вторая половина, там еще все и убыстряется, и много будет информации. Словно внешний мир, знаете, мы можем столкнуться с такими обстоятельствами, ситуациями, словно внешний мир пытается вот этот наш огонек притушить или достать нас какими-то проблемами или какими-то вопросами, то есть воздействуя на нас, пытается нас увести от того, что нам дорого, любимо. Поэтому для себя как будто нужно определить именно в реальной жизни, что мы будем продолжать и как мы это будем сохранять. Вот я сказала бы так. А если сохранять нечего, то есть ли смысл ждать, наверное, да? Опять же, солнце в Деве. Тут будет очень важно не впасть в какой-то перфекционизм, не настаивать на своем, а так вот реально оценить обстановку. И для вас последующие месяцы будут очень важны. Поэтому вы где-то в августе можете делать такой серьезный жизненный выбор. Ладно, давайте мы с вами узнаем, так что же идет в вашу жизнь? Или какие вопросы, на каких вопросах, темах заострят ваше внимание карты? Что идет в вашу жизнь? Но, правда, выбор все-таки присутствует. По пажу жезлов это еще есть и информация. Информация, потому что паш — это как гонец, вестник. Но тут нам говорят по жезлам, это чаще дела, работа, бизнес. Может быть, это у кого-то сейчас такая тема очень важная. На самом деле вы как на выборе стоите. Нам паш показан на развилке. Вот какая-то своеобразная развилка, или даже пусть это вопросы личной жизни, но тоже что-то, видимо, неоднозначное присутствует. Опять же, ситуация выбора. Ну вот, видимо, вам, если мы говорим, что идет в вашу жизнь, тут может прийти какая-то информация, которая вас поставит перед фактом, что нужно что-то решать. Или на что-то решиться, я бы сказала. По семерке жезлов здесь такая ситуация, когда на вас, может быть, воздействует вот то, что я говорила. Может быть, вы уже теперь где-то предчувствуете. Вы ведь люди очень интуитивные, что нужно свою какую-то задачу или основной вопрос обязательно решить. Но очень много пока помех.
И вот с этими помехами нужно правильно разобраться. Ведь семерка жезлов нам вообще говорит: отступи полшага назад и сохраняй собственные силы, свои ресурсы, продумывай, может быть, педантично даже каждый шаг, вот кстати. Потому что в чем риск по семерке жезлов? Мы сейчас начнем на все эти жезлы, ну так условно говоря, откликаться или пытаться уладить каких-то вопросов множество. И, может быть, это где-то сродни нашей привычке, мы всегда так поступали. Но здесь нам говорят: нет, вот сейчас не должно быть как всегда. Сейчас для тебя есть что-то очень важное, основное. И именно вот этим нужно заняться. А иначе мы себя растиражируем во все вот эти 7 направлений и 6 направлений, да. Все-таки волшебная палочка в руках ваших, мои дорогие. И мы потеряем даром время. Итак, что же идет? Мы можем, с одной стороны, словно и не собраться никуда, вот как в темнице, и вроде не темница, окошечко приоткрыто, это человек сам себя организовал на пребывание в этой местности или в таком состоянии. Да, есть что сохранять. У кого-то нерешенный вопрос по финансам, потому что, ну вот финансов маловато, все-таки мелкая карта. С другой стороны, может быть, и вы заняли такую позицию даже по отношениям. Вот я сейчас сохраняю любой ценой. Но вот мы сейчас раскроем каждую позицию, что нам скажут карты. С одной стороны, есть что сохранять, но карта такая сероватая, говорит о том, что а горизонты твои, ты их видишь? Или для тебя, ну, как-то жизнь на паузе уже очень долго стоит. Вот интересные карты, мои дорогие. Хотя для вас этот период волшебный. Все-таки Венера в вашем знаке зодиака. Да, мы можем где-то замечтаться, не без этого. Но, тем не менее, давайте мы узнаем, к чему же это все идет и о чем нам этот паж жезлов говорит. Личная жизнь. Тут все вместе. И личная жизнь карты императрица. Это как символ нового я. Какая-то перезагрузка у вас проходит. Для кого-то вопросы именно по части ваших взаимоотношений и перевода на новый уровень. Может быть, проживать вместе или не проживать. Вопросы дома. Для людей семейных, может быть, это вы с семьей что-то решаете. Вот для тех, кто в паре, вот здесь очень добрая энергия. И при перезагрузка, кстати, может происходить как и в вашей жизни, так и где-то у вашего партнера. Но вы тогда заодно. Вы можете вместе о чем-то думать, планировать. Может быть, это и дети, и паж жезлов для людей семейных, как весточки от ваших детей. Может быть, что-то вам тут подросшее чадо скажет такое, что тут вы почувствуете, надо же, а вот моя жизнь что-то делится на период до и после. Вот я такое могу предположить. Но, тем не менее, Аркан Императрица очень благополучная карта. Это в целом благополучие, возможности. Вот вы сейчас руководите ситуацией. И для вас нужно, пока есть вот эти энергии, ничто не мешает, кстати, но, надеясь на самого себя или на саму себя, вы решите какой-то либо ребус, либо сделаете правильный выбор, либо, получая какую-то информацию, вы усиливаете свои позиции благодаря тому, что вы эту информацию перекладываете в реальную жизнь как-то тоже очень правильно. И можете решить вопросы по части благополучия дома, может быть, и переезда, или куда-то поездки, получение каких-то документов, все-таки статусная карта. Для кого-то по работе тут тоже решается какая-то задача. Вот тут, знаете, у каждого будет что-то свое, и старший аркан об этом и говорит. Тут нет какой-то конкретики, но в целом-то все. Это и называем мы благополучием, когда у нас все, ну, для начала под контролем. Или когда мы уже вот-вот сможем выруливать на обгон. Или мы, вот как не сложившийся долго пазл, все-таки мы разные все, да, и вы считали какую-то ситуацию настолько патовой, что, ну, невозможно что-то сделать. И, может быть, в силу причин внешних я такое тоже могу допустить. Но либо вы выход находите, либо еще и что-то меняется вокруг вас, во внешнем мире. Может быть, и в законах у кого-то, или в положениях. И вы сами, может быть, тут как направление изменили. Раньше вы считали, что нужно идти направо, и это было бы правильно. А тут вы скажете: нет, пойду налево, потому что тут совершенно другие перспективы. Давайте, что идет в вашу жизнь.
Вот так вот в целом пятерка пентаклей нам и говорит, что у тебя ресурсное время, нейтрализовать недостаток во взаимопонимании, если таковое присутствовало, и решить финансовый вопрос. Правильно договориться с кем-то, быть правильно понятым, услышанным. Может быть, для кого-то из вас предыдущий период был вот именно связан с каким-то разрушением. Башня выпадает. И вообще, значит, было необходимо прожить, да, опять же, старший аркан. Императрица, она из любой башни выйдет. И, видимо, это был тот период, когда, знаете, ваша жизнь, она должна была, ну, где-то попадать под изменения, скажем так. Ведь что такое башня? Это прообраз тюрьмы. Мы к ней привыкли, мы к чему-то привыкли, мы уже думали, что так будет всегда. Нет, так не будет, нам говорят. Меняется именно в обстоятельствах вокруг вас. И тут мы не способны что-то кардинальным образом поменять или воздействовать на это. Нет, это новые реальности по карте башня приходят. Ведь это еще и карта трансформации. Трансформация какая-то была неизбежна. И пусть на первом этапе это очень сложные эмоции, когда нам кажется, действительно все рухнуло. И вообще непонятно, как тут отстроить. Может быть, новое направление в бизнесе, ну, какую-то новую стратегию, тактику по работе, новую стратегию в отношениях. Тут такое тоже может быть. Может быть, и был какой-то конфликт сродни башни, да? Но тогда это тоже было необходимо, потому что ваши отношения претерпевают какую-то трансформацию. Ну вот теперь настало время, как отстроить что-то в совсем другом формате, совсем другом ключе. Правда. Для кого-то из вас, мои дорогие девочки, аркан сила с императрицей, да вот, наверное, вы как в центре внимания, вы как можете быть и притягательны для противоположного пола. У вас наступает ресурсное время. Я должна сказать, и по Плутону в Водолее, это знаете, как сила матриархата, хочется сказать, но это правда. И ваш знак зодиака будет именно вы, мои дорогие девочки. Вы себя как узнаете заново. Это долгий такой период времени, когда, но будет очень важен как и период до конца 2025, так и 26 год. Сейчас Юпитер в вашем знаке зодиака раскрывает ваши таланты по-новому. Может быть, долгое время какой-то, знаете, был период, когда вы проводили больше соглашательскую политику. И потому что люблю. Вот, наверное, так. Вы очень добрые люди, наполнены эмпатией. Вы очень внимательны, вы готовы прийти многим на выручку, взаимопомощь. Но вот, видимо, энергии внутри вас все-таки подлежат изменению. Вот когда эта самая трансформация должна произойти, потому что многие из вас, может быть, в последующие годы, и в 26 году Юпитер, пусть он перейдет из вашего знака зодиака в знак зодиака Лев, но у вас-то Юпитер будет во втором доме, а это дом финансов. Поэтому я смело говорю, что кто-то откроет, может быть, или личное дело, или бизнес, или задумывается, по крайней мере, о каком-то личном именно творчестве или деятельности для того, чтобы себе, может быть, даже подушку безопасности на последующий период разработать, начать первые шаги. Или когда вас что-то вдохновит, опять же, для вас нет ничего невозможного. Мои дорогие мужчины, без обид, потому что иногда мне пишут, да что, для девочек только. Ну нет, ну вот когда выпадают такие карты, все-таки я сама женщина, будем говорить, я их несколько по-особенному чувствую. Но для вас это может быть важная женщина в вашей жизни, мои дорогие. Вот две карты говорят, да. Конечно, эта женщина может быть и мамой, это может быть женщиной-руководителем, но это больше я вижу любовь. Может быть, это вы с вашей любимой женщиной будете уже тут что-то и интересное такое замышлять, хочется сказать, в хорошем смысле. Ну и для всех, для каждого из вас аркан силы все же это, знаете, по сути дела, нам Дева со Львом. И это тот планетарный транзит критического мышления Солнца в знаке зодиака Дева, который у нас начинается с 23 августа и продлится туда в сентябрь. Вам помогает критическое мышление решить, наверное, основной вопрос, что нужно развивать, что нужно сохранять, от чего нужно отказаться. А если даже нужно решить какой-то сложный вопрос или проблему,
Вот сродни вот этой мелкой такой, знаете, как заноза, пятерка, любая пятерка, недостаток. Но это, опять же, это мелочь. Это то, что преодолимо, и вы это все сумеете решить. Вот какие бы вы задачи перед собой не ставили, вам подвластно все. Ведь энергия у карты сила как карта мага. Ладно, семерка жезлов нам о чем вообще? Или к чему это все идет, хочется спросить. Вот какая-то многозадачность. Вообще ведь тоже мелкая карта, нам просто говорят, что ты должен сконцентрироваться на чем-то более важном. Да, для кого-то из вас необходимость куда-то поездки или отправиться, может быть, оказаться в каком-то конкретном месте для того, чтобы даже по работе, по делам решить некоторые вопросы. Или переговорить с кем-то. Для кого-то это опять же будет продолжение первой истории, когда вы задумали, ну, новое направление в бизнесе или вообще что-то с нуля, какую-то деятельность. И тоже, может быть, вам нужно, может быть, и в инстанции отправиться, а может быть, это и куда-то на расстоянии. Все-таки шестерка мечей нам говорит и о расстоянии буквально в километраже. Иногда она говорит и расстоянии во времени. Что-то не происходит очень быстро. Тут будет очень важно не только, вот как по семерке жезлов, сконцентрироваться на том, что важно сейчас именно для вас, мои дорогие, не для других. Может быть, это другие и где-то привычный ваш круг и ваша кому-то помощь или, опять же, какая-то многозадачность. Очень правильно распределить силы. У вас может получиться или состояться буквально какая-то поездка или какие-то важные согласования. А я бы сказала, первый шаг. Потому что по шестерке мечей мы как отплываем от безжизненного берега. И там, где ничего не растет, там, где мы не можем раскрыть свои таланты или не можем что-то осуществить. И ведь это карта заслуженного успеха. 6– это вообще всегда победа. Так вот эта победа придет. Это не будет завтра, это не до конца августа. Это может быть заходом на 2026 год и дальше куда-то. Все то, что я сказала по первому варианту, эта карта подтверждает, ну, наверное, первый шаг или искусство первого шага. Вот нужно им овладеть. Для кого-то из вас это может быть изучение языков или изучение языка программирования. Иногда цифровые новые технологии или, может быть, те технологии, которые связаны, ну, может быть, и с нейросетями, или вот всем тем прогрессом, который вот совершенно для многих из нас нов, как бы в новинку. Мы это не освоили, что-то подобное. И вас может заинтересовать, потому что мечи. Мечи– это эфир, интернет и интеллект, мои дорогие. Вот какой-то красивый узор у вас складывается. Но вам на этом надо сосредоточиться, ведь вот по семерке жезлов именно на чем-то своем, как я говорила. Ладно, к чему все идет. Поэтому я должна сказать, если вы как долгое время, словно в этой башне, не можете куда-то поехать, может быть, оформить документы, это я так в целом, у вас тут намечается какой-то прорыв. И куда-то вы отправитесь, точно. Приготовьтесь к тому, что это вы сейчас, словно вот в этой семерке, замерли, и непонятно, что, чего, каким образом какая-то присутствует, опять же, либо многозадачность, либо какая-то хаотичность вокруг вас. Непонятно на чем, может быть, даже сконцентрироваться. Но интеллект вам помогает, мои дорогие. И правда, по восьмерке жезлов потом, как будто нам говорит, у тебя тут настолько ускорится, как время, и часы в сутках побегут намного быстрее, и тебе будет важно не упустить какой-то момент. Вот, видимо, вас пространство готовит к тому, это первый шаг. Для себя что-то важное определить, от чего-то не отказаться. Может быть, мысленно, аллегорически говоря, да, вот от этого безжизненного берега, где ничего не растет, нужно отплыть, на что-то решиться. И стоит вам только решиться, а пространство Вселенной откликается и помогает. Тут кое железо пока горячо. Правда, темп жизненный ускорится. Что это такое по четверке пентаклей? Вообще, ну, что идет в вашу жизнь по четверке пентаклей? Такую карту я хочу дополнительную. Ну вот смотрите, может быть, был какой-то конфликт. По пятерке мечей всегда первая победа. Был конфликт, было какое-то непонимание. И тут мы эту дистанцию все же не увеличиваем.
Мы делаем выводы, но, может быть, вам нужно себя сохранять, да. При этом быть, конечно, прозорливым, не без этого. Слушайте интуицию, потому что куда нам не нужно идти, или то, что для нас как будто не может служить прогрессом. Ну, или люди, может быть, да, которые вас подводили. Ну, на этих людей-то точно рассчитывать не стоит. Или не стоит ждать того, кто не придет. Может быть, и был какой-то конфликт с конкретной персоной, и вы можете думать, что у кого-то мог быть и обман. Кстати, иногда по пятерке мечей такое тоже проходит. Но ведь могла быть и другая ситуация, когда вы друг друга не поняли. Так вот, что это такое? А вот нет, все-таки я тут, смотрите, я вижу взаимосвязь по пятерке мечей. Это, знаете, у вас в какой-то момент как закончилось терпение. И это вообще-то великое благо для вас, потому что, может быть, какая-то ситуация вам надоела. Я вижу, четверка пентаклей будет обрисовывать какую-то историю, может быть, у кого-то связанная с домом, у кого-то, может быть, взаимоотношения с родственниками даже, да, ну вот разные тут могут проходить персоны. Может быть, это и контактные лица какие-то, как друзья, ну или не те самые близкие друзья, но кто-то, тем не менее, вхож в вашу жизнь. И здесь могла сложиться такая ситуация, когда вы отказываетесь от каких-то людей, потому что паш мечей– это все-таки мы отталкиваемся от того, что, правда, истина дороже. Вот есть какая-то конкретика такая, беспристрастная. И мы понимаем, что вот как раз себя растиражировали, помогая кому-то, взамен не было вот этого энергообмена. И вы тут, скорее всего, на что-то решитесь. Вы, скорее, какую-то информацию получите о человеке и к чему это все идет. Или о человеке, или о какой-то истории, которая была связана с деньгами. Смотрите, еще одна пятерка. Тут какая-то путаница. И опять же недостаток. У кого-то будет как раз его взаимопонимание, и одновременно информационный какой-то хаос вы должны пройти. При этом, может быть, нам четверка пентаклей говорит, вынужден себя сохранять. Именно свои какие-то приоритеты. Но сказать вот так вот, что вот прямо сейчас, да, вот в эту секунду или завтра мы тут с низкого старта что-то можем, ну, буквально как действовать или в чем-то активничать, все же по этим картам я не могу. Мы должны сначала, как паш мечей, проанализировать что-то. Ведь это выбор, по сути дела, другого направления. Я где-то об этом говорила. Я говорила в самом начале, и у кого-то просто первый вариант и третий, да, это, а может быть и второй. Это все как единое целое, мои дорогие. Ну, давайте мы теперь тогда спросим, к чему это все идет. Потому что по пятерке жезлов проходят люди, которые, на них невозможно положиться. Ну, тогда вы четко можете уже как разделить, да, кто люди вашего круга или люди, которые могут быть доверенными лицами. Ну, а есть и те, которые в вашем окружении как балласт. Не понадеяться, ни ответственности не потребовать. И, может быть, это даже кто-то и из близких. Все-таки четверка пентаклей нас больше возвращает к тому кругу, который нам знаком или привычен. Ну хорошо, так вот эта ситуация, к чему она идет? По пажу мечей. И тут тоже посмотрите перемены. Колесо фортуны. Вот вы сейчас любимчики фортуны, мои дорогие. Но, видимо, критическое мышление все-таки приходится включать, хотя бы не упустить какую-то возможность. Ведь нам тоже карта, как и восьмерка жезлов, говорит, элемент скоростной какой-то присутствует. Мы не должны что-то отложить на потом, потому что потом возможностей не будет. Вот вы тут можете что-то переиграть. Просто вот это какая-то путаница, хаос информационный, или, может быть, и люди в своих суждениях, в своем поведении, в своих обещаниях и в какой-то реальной жизни. Вас заставляют тоже сделать о них правильные выводы, и вам это тоже необходимо, потому что в последующем ситуация будет ускоряться, и там вот на этот интеллектуальный анализ у вас попросту не останется времени. И это уже буквально вот на кону стоит или на пороге, скажем так. Это то, что спешит в вашу жизнь. Тут что-то не просто идет, а что-то спешит в вашу жизнь. И мы можем потерять этот момент. Ведь колесо фортуны нам говорят,
когда выпадает эта карта, это именно фортуна сейчас на вашей стороне. А колесо нам говорит о цикличности. И мы знаем, колесо сначала идет наверх, потом достигает как высшей какой-то октавы, а потом будет спад. И вот пока идет по нарастающей, вам нужно что-то не упустить. И к чему это все идет? К празднику, мои дорогие, нечего добавить. Вот такой волшебный прогноз, но посмотрите тут, как и ваших перезагрузки по мыслям, по решениям, решиться на что-то, да. Может быть, и у кого-то по направлениям, у кого-то связано с документами, согласованиями. Но тут, знаете, может быть и личная жизнь, и вопросы денег, и вопросы даже связанные с поездками, с переездами. Я бы сказала, тут качество жизни вы меняете. Вот такое важное для вас может быть время, и мы можем, наоборот, где-то подзастрять, потому что вот еще, пока я делаю расклад, это ведь Венера в вашем знаке зодиака, которая больше нас в расслабленном таком состоянии удерживает, да, когда ничего не хочется, может быть, и есть усталость, я это допускаю, хочется отдохнуть, но, видимо, недолго, уже к концу августа успевайте отдыхать, мои дорогие, что-то в вашей жизни как закрутится. Невидимые силы приведут вот это колесо фортуны, колесо вашей жизни, колесо вашей истории в движение. Перекладывайте на себя. Я благодарю вас за ваши комментарии, за то, что вы смотрите мои видео. Подписывайтесь на мой канал, оставайтесь со мной и будьте счастливы, будьте любимы всегда.